привет! Мы вот с Серегой, ансамбль «Желуди ветра», ведем запись с планеты Земля из точки Г 19 апреля в 19:00 в трактире «Гараж Сарай», город Санкт-Петербург. А мы будем представлять свое творчество. А также с нами участвуют в этом проекте еще 3 группы. Это Иноки из города Владимир, и Пиздат Имчак, и группа Рунарок из Ярославля. Приходите, будем рады, дорогие люди.